Зурахан Болтоева совсем немногословно. Говорит женщина теперь только на казахском. Родной язык подзабыла. Дало о себе знать долго пребывание в соседнем Казахстане. Ездила туда не в турпоездку и не в гости. Все это время она находилась в самом настоящем рабстве. Оказалась женщина там в 1995 году. Уехала на заработки, а потом не смогла вернуться. И так прошло 23 года. Сейчас ей уже 51. Я жила в Волжской области. С мужем мы развелись. Жить было негде. Решила поехать на заработки. В 1995 году оставила сына у матери. Я и еще около 20 человек сели в бус и нас отвезли в Казахстан. Я работала на табачном поле, но мне не платили. Документы пропали, поэтому я не могла вернуться в Кыргызстан. После я там даже вышла замуж, родила дочь. Но муж вскоре умер. Дочку забрали замуж. В Казахстане я работала у нескольких хозяев. Помогала в горах Чебанам вблизи казахско-китайской границы. Но никто из хозяев мне за работу никогда не платил. Бывало, что и били. Все это время женщину искали родственники. Весной этого года их запрос дошел до красного полумесяца. Те отправили письмо в свое представительство в Казахстане. Искать нам помогала диаспора. Команда красного полумесяца выехала в Алматинскую область. В результате скрупулезных поисков удалось вычислить предположительное местоположение женщины. Нашли ее в горах села Таусугур, где она находилась последние 9 лет. Люди, спасшие ее, там же на месте устроили телефонный разговор Зурахан с ее сестрой. Она была очень удивлена, она была испугана. Но когда я на кыргызском, и вот у вас есть сестра Бурмакан, вот она ищет вас, вы хотите домой? И она говорит, да, сестра ищет, Бурмакан ищет меня. Есть человек, который ищет, да, они же не искали меня, я не знала, как уехать, сколько старалась, у меня не получалось. И она, да, обняла меня, и когда они поговорили по телефону, у меня надежда, вот уже надежда появилась, все, поеду домой. 10 сентября Зурахан помогли оформить документы для легального пересечения казахско-кыргызской границы. Неделю она пребывала в кризисном центре Сизим, где ей оказали психологическую помощь. И теперь Зурахан на родине. Люди, сумевшие ей помочь, приготовили еще один сюрприз – встречу с родственниками, которых не видела она долгих 23 года. Эта трогательная картина и происходила на глазах и нашей съемочной группы. За минуты до этой встречи она признавалась, что надеется найти знакомые черты в лицах людей, которые, как и сказали, приходятся ей близкими. Из Ашаза женщина приехала ее сестра. Там же Зурахан ждут и остальные 7 братьев и сестер. Когда Зууркан уехала, мы ждали, что она вернется, но вестей не было. Мы знали, что она вышла замуж, думали, что она навестит нас вместе с мужем и дочерью. Мы обращались в передачи, которые занимаются поиском пропавших людей, но нам никто не смог помочь. Узнали, что в красном полумесяце есть программа по воссоединению семей. И вот долгожданный результат. Спасибо им огромное. Наконец, наша семья воссоединилась. Теперь поедем в Ош. Анастасия Соболева, Асхат Ибраимов, НТС.